Обзорный комплект ручек для армрестлинга от Musi Sport. Другая сменная насадка на подшипнике уже диаметром 60 мм. За счет своей толщины эта насадка нам хорошо позволяет проработать сгибатель кисти и пальцев. Здесь у нас сгибание кисти в имитации борьбы. Вот так. В пальцы пробивает очень хорошо. И тут же сгибание кисти в изоляции. Раз. Раз.